Мы взяли в зоопарке животных, которые идут на корм бетоном. Пускай они хотя бы поработают на общество, для того, чтобы привлечь внимание и сравнить существа, крысами которые фактически поедают бюджет появляю поедают бюджет потому что жирница это наш бюджет если крысы которые паразиты сидят в каждой теплой ногтерке и боятся людей то же самое это прямая параллель между существующими чиновниками и крысами которые паразиты фактически паразиты мы уже шестой день находимся четыре дня были находились под доминзухом второй день находимся под кабинетом министров с требованием одним уволить чиновников, задействованных в выведении денег, и разработать прозрачную схему, прозрачную, прозрачную процедуру по назначению новых людей, новых, не старых, а новых людей на ответственные должности в министерстве.